Гонка в Карачаево-Черкесии, в настоящих горах. Осталось 2,5 километра. Сил нету вообще. А сегодня разминочный день. Вот так вот по камешкам, по камешкам. Маленький разминочный водопадик. Откатился, оттянулся. Опа! И легко заехал, ребят. На самом деле, когда есть вода, зацеп просто бомбический. Ехать просто как в сказке. Но выматывает все равно. А еще 2 километра до конца трека. Не знаю, как я это осилю. В горах ехать непросто. Приезжайте, ребят, в Карачаево-Черкесию. Охренеете.